Я еще раз хочу сказать, что сегодняшняя акция символическая, что мы только напоминаем власти, что мы можем сделать много чего. Мы можем сделать то, что мы сделали ровно год назад. Начать войну. Но этой войны не хотим, потому что сейчас есть другая война, которая, в которой виновен, виновен Кремлевский оккупационный режим, который лезет к нам сюда. И, конечно же, есть правило, что во время войны всякие внутренние разборки не устраивают. Но есть и другое правило, что во время войны предателей расстреливают. Мы не говорим, что нынешняя власть это предатели, но нынешняя власть должна услышать свой народ и понять, что хватит делать эти ошибки, хватит говорить о так называемой антитеррористической операции, потому что сейчас идет явная война и нужно называть вещи своими именами и вводить военное положение на тех территориях, где идет настоящая война. Нужно признавать... Добровольческие батальоны И помогать им И вообще быть украинской властью А не бюрократической, олигархической Будет так, мы власти поможем Будет не так, снесем ее Как снесли ту предыдущую власть И вот этот символ того Что он, правый сектор Всегда готов к борьбе И правый сектор всегда готов быть Авангардом украинской Национально-освободительной революции Для создания украинской соборной самостоятельной державы Здоровья, нации! Смешу, Здоровья, смешу, Здоровья, Здоровья, слава нации! Смехура! Слава нации! Смехура! Слава нации! Смехура! Украина! Помажется! Украина! Помажется! Украина! Помажется! Слава Украине! Героям слава!